Друзья, приветствую! Перед тем, как начнется видео, хочу сделать объявление. Теперь наше видео для вашего удобства выходит еще и на YouTube. Это совершенно не значит, что я ухожу с YouTube, просто будет публиковаться видео сразу на двух площадках. По крайней мере, пока YouTube не запретят законом. Также есть Telegram-чат, где можно задать вопросы, пообщаться и просто узнавать некоторые новости раньше остальных. Приветствую вас, друзья! Сегодня у нас речь пойдет о классическом двигателе, самом что ни на есть классическом. В частности, о его капремонте. Казалось бы, классика выпускалась. Да, в принципе, классические двигатели до сих пор выпускаются на Ниве-то. То есть уже больше 50 лет все это дело происходит. И вроде бы все уже должны знать и уметь. Любой, как говорится, дядя Вася в гараже это умеет сделать. Возможно, даже вы это дядя Вася в гараже. Но, как показывает практика, проблема есть. Ошибаются в простых вещах, просто о которых нужно знать. Начнем мы все это дело с ГБЦ, просто потому что я так хочу. На самом деле остальные детали сейчас отмыты и некоторые покрашены сохнут, поэтому сделаем ГБЦ, а потом уже все остальное. С ней тоже есть некоторые нюансы. В дальнейшем мы о них о всех поговорим. Ну и начнем мы это все мероприятие с клапанов. Клапана новые, все 8 штук. Клапана я никогда не подписываю. Потому что, во-первых, не всегда они бывают новые, на которых можно написать. Бывают такие, что никаким маркером там ничего не нарисуешь. Я делаю проще. Взял картоночку, пробил по количеству клапанов отверстия, нарисовал направление, в котором они будут стоять. И просто сразу их сюда загружаем. И теперь просто будем по одному брать, протирать. Никогда не перепутаются. Сразу первое, что нужно сделать, проверить втулочки. Можно отсюда проверить. Некоторые. Практически нету никакого люфта. Соответственно, если люфт большой в направляющей клапана, то ее надо менять. Обычно самостоятельно такие процедуры лучше не делать, особенно если никогда этим не занимались. Проще отдать специализированную мастерскую, где это делают каждый день. И сами не задолбаетесь, и результат будет предсказуемый. И в случае, если потом что-то с этими направляйками случится, вы всегда сможете предъявить. Для притирки пользуюсь обычной, самой простой стирочной пастой, которая тут все в одном. И первый, и второй, и третий, и 10 номер. В зависимости от того, насколько долго трешь, он и становится последующим. Зерно измельчается, и все идет хорошо. Ручная притирка самая обычная, Т-образная, с цанговым зажимом. Никаких дрелей. Первое, где можно ошибиться, это использовать дрель в этом мероприятии. Объясняю почему. Когда вы трете руками, у вас нагрузка идет только на седло клапана. Осевой, точнее поперечной нагрузки на втулке клапана нету. Когда вы делаете это дрелью, во-первых, вы никогда не сможете ровно поставить дрель в любом случае. Даже если там вы через резинку или как-то у вас будет под одну сторону, всегда клапан чуть-чуть отклоняться. И у дрели большие обороты, вы просто сотрете под одну сторону втулку себе. Абразив обязательно будет хоть чуть-чуть, но попадать туда, и вы просто вратолет пролетит. И вы просто навернете себе втулку. По крайней мере в классике 8 клапанов вручную перетереть это небольшого ума задача. По мере того, как абразив будет стираться, звук будет становиться все тише.
Соответственно, если у вас не убиты седла клапанов и не требует правки их геометрии, то поясок у вас должен получиться примерно в миллиметр толщиной. Под пояском я имею в виду пятно контакта клапана с седлом. Ну, примерно такая картина должна быть. Тут плюс-минус миллиметр, может полтора. Наполировывать фаски клапанов особого смысла я не вижу. Это имеет смысл только если у вас стоит задача выжать прям максимум из своего мотора. И это имеет смысл, опять же, если все работы производятся в комплексе. То есть это, допустим, портинг каналов ГПЦ с их полировкой, какие-нибудь облегченные тарелочки клапанов, облегченные клапана и тому подобное. Вот в этом случае, да, возможно, имеет какой-то смысл, чтобы лишнюю там лошадь с этого поиметь. В остальных же случаях обычной притирки легенькой вполне достаточно для нормальной работы мотора. Так, клапанчики перетер. В обязательном порядке после притирки клапанов это все надо тщательно вымыть бензином от остатков абразивной пасты. Потому что если этого не сделать или плохо помыть, остатки обязательно попадут туда дальше вовнутрь, на втулку клапана и задерет ее. Это 100%. И будете потом удивляться, почему у вас начался масложор на новом моторе. Далее. Сальнички клапанов. С ними тоже есть нюансы, тонкости. Бывает, что в комплекте идет специальный такой чулок, можно его назвать. Полиэтиленовая такая штучка, которая сверху на клапан одевается. И тогда можно сальничек просунуть, не снимая пружинки. Его и так можно, но есть риск, что он повредится об острые кромки клапана. Особенно это касается старых клапанов, если остаются, потому что у них появляется выработка на торце, и краешек становится очень острый. Соответственно, чтобы избежать лишних проблем при монтаже колпачков, я вот эту пружинку обычно снимаю отдельно и ставлю колпачки вот в таком виде, а пружинки уже надеваю на них потом. Для напрессовки их направляющей лучше использовать, конечно, специальное приспособление, но под каждую не накупишься сальничек, поэтому я просто подбираю обычную головку торцовую по размеру, чтобы она упиралась в самый краешек сальничка, чтобы не повредить саму резинку. У заводского приспособления для напрессовки этих колпачков ручка такой формы, что она в середине у нее имеется вырез специально, чтобы вот эти шпильки не мешали. Набиваются они до упора. Это прекрасно слышно, когда забиваешь, звук меняется сразу. На стержень клапана капаем маслица обязательно. Аккуратненько продеваем. Берем какой-нибудь пинцетик или отверточку. Спокойно это все. Так. И вот таким вот образом ставим на место. Обязательно не забываем под пружины положить на место шайбу. Одну и вторую. Если вы их по какой-то причине пролюбили, то не поленитесь, сходите в магазин и купите новую, потому что иначе потом будут проблемы у вас с ГБЦ. Пружина стальная, довольно жесткая, головка алюминиевая, мягкая. Со временем вот эта поверхность съест пружиной. И тогда только выбросить потом ГБЦ и все. Ничего там хорошего с ней уже не получится. Так что не стоит пренебрегать шайбами. И не надо пытаться засунуть шайбу от какого-нибудь трактора подходящую. Это все чушь. Многим покажется, что я разжевываю какие-то прям слишком элементарные вещи, которые всем понятны. Но поверьте мне, я столько навидался за свою практику, что меня уже сложно чем-то удивить. Так, ГБЦ готово.
Пока ГБЦ снято, советую сразу отпускать контрастящие гайки регулировочных винтов. Особенно если вы ремонтируете только головку. Потому что потом, когда вы поставите головку на место, на мотор, неудобно будет откручивать крайний, потому что вы будете рукой биться об моторный щит, когда сорвется гайка. И вот эти два, которые возле трамблера. Поэтому лучше пока оно снято отпустить и не париться. Так, настало время собрать низ. И первое, что нужно сделать перед сборкой, это хорошенько почистить места, куда ставится вкладыш. Потому что зачастую есть вот такие вот лаковые отложения. И они там на соточку, на полторы могут торчать. Это, соответственно, когда ставишь новый вкладыш, он чуть перекашивается и может поджать колено. Соответственно, чтобы этого избежать, надо все вычистить. Вкладыши 0,5, второго ремонта мотора. В эту часть ставятся вкладыши с отверстиями под масло и с канавочкой. Потому что сверху на бугрях они сплошные. Если перепутаете, колено не будет смазываться и заклинит. В середину ставим вкладыш с доп. Отверстиями для смазки. Остальные обычные. Вкладыши на бугелях делают сплошными, потому что на них идет основная нагрузка от работы двигателя. То есть поршень во время рабочего хода толкает колено, соответственно толкает в бугер. Поэтому чем больше контакта здесь, тем лучше. Обязательно при сборке все обильно поливаем маслом, либо специальной пастой сборочной смазываем. Собирать можно и так, разницы практически нету. Единственное, если вы не уверены, что мотор сразу запустится после ремонта, ну, по какой-нибудь там, не знаю, причине нет искры или еще что-нибудь в этом духе, и вы не уверены, что у вас будет стопроцентный запуск сразу, или мотор будет после сборки долго лежать, то лучше пользоваться сборочной пастой. Она более густая и будет дольше оставаться на поверхности. В остальном никакой разницы ни о чем собирать нету. Соответственно, следующая важная деталь, прежде чем прикручивать коленвал, это выставить осевой зазор. Согласно литературе, допустимый зазор 0,35. Это максимум, значит, сделать лучше где-то в районе десяточки, чтобы был хороший запас. Для этого у меня тут некоторое количество полуколец есть. Дело в том, что поверхность коленвала шлифовалась в этом месте. То есть контактная поверхность полуколец шлифовалась. Шлифовалась потому, что тот, кто перед этим делал этот мотор, предыдущий мастер, поставил полукольцо не той стороной. Причем именно не той стороной он поставил там, где оно больше, ну, самое нагруженное. То есть их два с двух сторон. Одно от смещения в сторону маховика, другое, соответственно, от смещения в сторону шкива. То есть, когда выжимаешь сцепление, все это дело вместе с маховиком давит туда. И вот это полукольцо стояло неправильно, то есть стояло не вот этой медной частью к коленвалу, а вот этой стальной. Соответственно, там нормально так размолотило все. И сейчас надо будет подобрать зазор. Заводские полукольца есть только один ремонтный размер. Но есть кооперативные, которые делают и 3 мм, и 3,5, и 4 мм толщиной вот эти штуки. По регламенту, если ширина шейки больше, чем 28,025, то, соответственно, это уже выходит за допуски, и такой коленвал, по идее, надо выкинуть. Но мы живем в России, здесь никто ничего не выкидывает, здесь ремонтируют до последнего. Поэтому ребята придумали вот такую тему, что можно ставить просто увеличенные полукольца. Перед установкой, соответственно, все сначала вытираем от осадков какой-нибудь пыли,
грязи, если таковая имеется. Естественно, все это было перемыто, и пока лежало, чуть-чуть припылилось. А от мусора надо избавляться максимально. Чем чище сборка, тем предсказуемый результат. Далее еще раз поливаем. Тут кашу маслом не испортишь, чем больше масла, тем лучше. Бугеля, они все помечены. То есть 1, дальше 2, 3, 4, 5 и так далее. Замок к замку. Так, коренные подшипники затягиваются моментом от 69 до 86 ньютон-метров. Я выставил 80 как усредненное значение, потому что у всех ключей все равно есть погрешность. И как раз, чтобы попасть в эту вилочку, выбираем среднее значение. После протяжки обязательно проверяем, чтобы коленвал свободно вращался. Если вы затянули бугеля и коленвал перестал вращаться свободно, то есть вращается на туго, значит, либо вы не дочистили поверхности под вкладышами, либо попал какой-то мусор, либо у вас неправильно поточен пошлифован коленвал. В любом случае оставлять нельзя будет так. Надо будет все разобрать, заново перепроверить и собрать, если все нормально. Дальше. Кольца. Прежде чем ставить их на поршни, нужно убедиться, что зазор в порядке, тепловой. Для этого берем их все, вставляем в цилиндры, берем поршень и чуть-чуть туда их углубляем, чтобы они выровнялись относительно плоскости. Берем щуп, согласно литературе, он должен быть от 0,25 до 0,40 миллиметров. 0,20 лезет, лезет, лезет. Берем 0,4. Тут не лезет. Тут тоже. Тут тоже. Значит, кольца в порядке. В моей практике случалось такое, что был слишком большой зазор в замке. И такие кольца я ставить не стал. Это был акцентовский мотор. И там пришлось купить кольца другого производителя. Кольца имеют верх-низ. Верх отмечен обычно либо буковкой Т, либо надписью ТОП, либо просто маркировкой. Вот как в данном случае тут просто ВАЗ написано. Это верх кольца. Также на втором, это было второе. Первое компрессионное, это все то же самое. На нем есть отметка на маслосъемном кольце. Поскольку оно не наборное, есть тоже буковки. Соответственно, если маслосъемные кольца наборные, там некоторые могут сказать, что надо там свести в замки и смотреть, в какую сторону там выгибается это кольцо, и той стороной, вот куда оно выгнулось, это вверх. И надо один в одну сторону ставить, а нижнее кольцо в обратную сторону этим выгибом ставить. По этому поводу я могу сказать только одно. Если бы в наборных кольцах было важно, какой стороной его ставить, это было бы указано хотя бы в какой-нибудь литературе по ремонту двигателей. Но, насколько мне известно, ни один производитель ни колец, ни моторов, ни автомобилей не указывает этого. Если я ошибаюсь, конечно, поправьте. А лучше скиньте ссылку на такую литературу, я с удовольствием ее почитаю и извинюсь перед всеми. Полезно, кстати, перед тем, как собирать, убедиться, что кольцо свободно ходит в канавке. Особенно, если вы собираете на бэушных поршнях, там, допустим, подкидываете просто колечки. Обязательно надо проверить, чтобы кольцо хорошо ходило по канавке. Иначе оно заляжет просто и не будет работать. На штанах тоже убеждаемся, что нет никакого мусора. Никаких масляных отложений лаковых,
поршня, который может лечь в вкладыш и повредиться. Шатуны и вкладыши все одинаковые, отверстий тут нет никаких, поскольку нет масляного канала, который бы смазывал, допустим, через шатун поршневой палец, потому что палец здесь прессуется в шатун, соответственно смазывать пальцы нечего. Все это сдавливаем маслицем, поршневок поливаем маслом, обязательно смазываем цилиндр, смазываем обжимку колец, чтобы все хорошо ходило легенько. Дальше момент, надо развести замки на кольцах. То есть, допустим, если у первого замка смотрит сюда, у первого кольца замок смотрит сюда, то у второго должен смотреть в противоположную сторону. Ну а у маслосъемного сместить, допустим, в эту сторону. То есть, чтобы все замки смотрели в разные стороны. Делается для того, чтобы при первом пуске, не дай бог, они в одну сторону не стали, иначе не будет компрессии, ну или будет пониженная компрессия. В только что сделанном моторе пониженная компрессия это как бы не есть хорошо. На поршнях всегда указывается направление. В данном случае это стрелочка, вот здесь. Бывает точечка, бывает не на верхней поверхности, а на боковой поверхности точечка. Позиционирование по направлению поршня очень важно, потому что поршневой палец, хоть и кажется, что он стоит точно посередине поршня, но это не так. Он чуть-чуть смещен в одну сторону. Поэтому если вы неправильно поставите, будет подкусывание и тому подобные неприятные вещи, никому не нужные. Вставили. Вот такими легенькими постукиванием в поршень. Чуть-чуть пошло. Пробуем поджать сильнее кольцо. Нет, не идет. Если не идет, не надо его туда гнать через силу. Надо достать обратно его. И заново одеть обжимку. Если вы будете пытаться запихнуть его туда через силу, во-первых, можно сломать кольцо, а что еще хуже, можно сломать перегородку поршня. Есть. Гаечки шатунные будут использовать новые, потому что при дефектовке, при разборке двигателя, мне не понравилось, как откручивалась одна из гаек. И при дальнейшем рассмотрении было видно, что потянута резьба именно на гайке. Поэтому на всякий случай я решил перестраховаться и поменять все, на всех шатунах гайки. Ну и все то же самое повторяем с остальными тремя поршнями. Раз речь зашла за поршня, хочется поговорить вот о чем. В одном из последних видео у академика с Матизом, там моторист берет щуп 0,4, вставляет его между цилиндром и поршнем и говорит: все, хана цилиндропоршневой группе, надо делать мотор, потому что допустимый зазор 0,15. Ну это, конечно, все прекрасно, оно действительно так, допустимый зазор 0,15, но только зазор меряется между стенками цилиндра и стенками поршня, не по жировому поясу. Объясняю почему. Жировой пояс в среднем на полмиллиметра где-то меньше диаметром, потому что он больше греется, он больше расширяется. Ну вот, допустим, здесь у нас 76,73 диаметр поршня. Ну, получается под 76,8 цилиндр. А жировой пояс диаметром 76,22. То есть на 0,51 он меньше. Соответственно, делим на 2, это по 0,25 на сторону. Плюс 7 соток зазора, это 0,32. То есть в новом моторе я могу взять щуп 0,30 и он залезет между поршнем
и стенкой цилиндра, ну, соответственно, между жировым поясом. Что он стоит? Вот. 0,30. Элементарно. Соответственно, в чуть-чуть изношенном моторе засунуть себя сюда 0,4 вообще без проблем. Это может даже и так залезть, если поплотнее. Не, 0,4 сюда не лезет, конечно. Но я думаю, какой-нибудь 0,35 может попробовать залезть. У меня, к сожалению, такого в наборе нету. Но есть 25 и 10. Мы сейчас вот так вот их вместе сложим. У нас там по расчету 0,32 зазор. Ну, если прям плотненько, то 0,35 даже залезло. Соответственно, померить состояние цилиндропоршневой группы щупом невозможно. Все, что можно сделать таким методом, это померить свою компетентность в этом вопросе. Не более того. И если вы приехали к мотористу, и он таким образом что-то у вас там меряет и рассказывает, что вам надо делать мотор, то тут вариантов два. Либо он не знает, что делает, и от него лучше держаться подальше. Либо он знает, что делает, и пытается развести вас на бабки. Что, собственно, тоже желательно от таких людей держаться подальше. Гайки крышек шатунов затягиваются с усилием от 44 до 55 ньютон-метров. Я затягиваю 50 с учетом погрешности. После того, как у вас все протянуто, обязательно убеждаюсь в том, что колено вращается нормально, нигде ничего не закусывает, нет каких-то нечеловеческих усилий при проворачивании. Мотор должен вращаться легко. Если у вас мотор легко не вращается, значит что-то пошло не так. И надо все это дело разобрать опять и собрать заново. И так повторять, пока не получится сделать нормально. Дальше можем поставить масляный насос. Перед тем, как ставить насос, в него обязательно надо налить маслица и покрутить, чтобы он не начал работать на сухую при старте мотора. Иначе у вас не появится давление масла, ну либо очень долго не появится. И особенно это касается моментов, когда вы ставите новый насос, они внутри просто сухие, и можно упороть мотор просто новым насосом. Промвал тоже смотрим, чтобы не было никаких ни задиров, ничего. Ни на втулке, где он вращается, чтобы ничего не было. Потому что от этого зависит давление масла. Если там будет изношено, давление будет пониженное. Потому что тут устроена масляная система так, что с масляного насоса магистраль идет сначала на промвал. Соответственно, если там будет теряться давление, то никуда дальше масло особо идти и не захочет. При установке направляющей масляного щупа обращайте внимание на вот эту вот детальку. Она удерживает трубку, и вот этим пеньком должна прислоняться к блоку. Если вы прикрутите так, что она будет куда-нибудь, скажем, вот так торчать, то у вас будет цепляться шейкой коленвала за трубку. И будет такой цокающий звук, который очень долго будете искать. И придется снимать поддон, а на месте это делать очень неудобно. Поэтому лучше сразу проконтролировать вот этот малюсенький нюанс, который потом сэкономит вам время и нервы. По передней и задней крышкам тоже есть небольшой нюанс. Здесь нет никаких направляющих при установке. И, соответственно, когда устанавливаете крышки, они центруются по сальникам. Соответственно, задние по коленвалу. Чтобы установить нормально переднюю крышку, надо поставить крышку и надеть шкив. По задней крышке есть еще такой прикол. Щиток маховика крепится болтиками, которые вставляются изнутри. Соответственно, обращайте внимание, иначе потом придется ее снимать. С ГРМом по низу тут в принципе все просто. Единственная тонкость при затяжке промвала, звездочки промвала. Я так вот наматываю цепью просто, чтобы она ее контрила. И затягиваю. Потом это специальная шайба такая стопорная. У нее сгибается
площадка и не дает самораскручиваться болту. Ну, вот так примерно должно выглядеть. Можно с одной, можно с двух сторон. Я с двух сделал. Потом здесь еще вкручивается вот такой ограничитель хода цепи. Он тут нужен только для того, чтобы если цепь вытянутая или не работает натяжитель по какой-то причине, чтобы цепь не слетела со звездочки коленвала. Зачастую, когда рвется цепь, его тоже тут обрывает, потом надо выкручивать этот обломок или делать там ремонтную резьбу, короче, геморройно потом. Поэтому меняйте ГРМ вовремя. Ну и из этого положения, прежде чем закрывать крышку, прикручивается башмак натяжителя цепи вот сюда. Все. После этого можно вот так вот цепь взять, подвернуть вот сюда под башмак, чтобы она не мешалась. Положить мотор обратно. Ну, точнее, сейчас поставлю крышку пока удобно, а потом положу и закрою поддон. Сейчас кто-то может сказать, что я дебил и не знаю, что крышки двигателя классического собираются без герметика на прокладке. Ну, они как бы правы, но это справедливо только если у вас новая крышка и подшлифованная поверхность блока заново. Тогда да, тогда можно собрать это все на сухую. А когда у вас в руках крышка, которой 30 лет, и которую неизвестное количество раз ставили, снимали, непонятно с каким усилием затягивали, то от ровной поверхности там осталось примерно нифига. Поэтому я всегда немножечко тоненький свой герметик вожу. Хуже не будет, уж поверьте. Ну, здесь герметик нужен только на стыках блока и передней и задней крыши. Больше нигде его тут наносить не нужно. Так, ну, когда ставится поддон на этом моторе, это не испытывает никто сложностей. А вот когда нужно поставить поддон на моторе, который стоит в автомобиле, это такое себе занятие в плане прокладки и попадания в отверстие. И в этих случаях есть такая хитрость. Можно просто в 4 местах обычной швейной ниточкой привязать эту прокладочку. И потом, когда уже поставили, просто оборвать все лишнее. Все, теперь можно переворачивать и сращивать, в принципе, голову с блоком. Так, чтобы головке не мешало ничего, делаем вот так. Никуда она отсюда не денется, цепь. Болты ГБЦ обязательно смазываем. Если прям по уму, по книжке и по инструкции они должны быть новые, но, как правило, с ними ничего не случается. Поэтому можно использовать повторно. И обязательно смазываем шляпки изнутри. Так, болты крепления ГБЦ затягиваются в 2 этапа. От 34 до 42 ньютон-метров первый этап, второй от 98 до 121 ньютон-метра. Болт М8, который вот этот, затягивается усилием от 30 до 40 ньютон-метров. При прикручивании успокоителя цепи я предпочитаю чуть-чуть мазать герметиком болтики, потому что тут конструкцией не предусмотрена изоляция никакая от вытекания масла. Обычные болты с обычными шайбами притягивает этот несчастный успокоитель через головку. Соответственно, по телу болта масло может чуть-чуть подсачиваться наружу. Обвалом, конечно, не потечет, но будет потеть. Оно будет постоянно грязное, зарыганное, некрасивое. Кому оно надо так? На этом этапе цепь можно отсюда извлечь и куда-нибудь сюда подфиксировать. Проволочкой или хомутиком пластиковым. Просто, чтобы она никуда туда не упала.
пока мы будем производить манипуляции с распредвалами. Вот. Опоры рокеров советую сразу на пару витков вкрутить, потому что клапана менялись, высоту их мы не знаем, поэтому лучше заранее все это дело туда заколбасить. Собственно, распредвал. Можно вот так вот его потрясти, убедиться, что он не тарахтит. Если вот, когда вы его так трясете, слышите посторонние звуки, значит, там уже зазоров никаких давно нету, и надо его выкинуть. Смотрим, чтобы на рокерах на поверхности не было каких-то следов задиров, выработки большой. И также с этой стороны, там где контактирует с клапаном. Поливаем все это маслицем. Это чуть ли не ключевой момент сборки поливания масла. Не полил маслом, все. У тебя сразу повышенный износ при старте. Кстати, если вы ставите новые рокера, обратите внимание, что вот эти опорные пальцы, они разные бывают. И нового образца они чуть-чуть другого диаметра. Соответственно, рокера к ним не подходят. Так что если новые рокера покупаете, покупайте сразу и регулировочные винты новые к ним. Снова полили маслом и ставим распредвал. Убеждаемся, что у нас все стоит по метке. Если нет, подводим под метку. Здесь цепь почти без люфта. Все у нас стало хорошо на место. Так, пока не затягиваем, сначала надо поставить натяжитель. Натяжители у нас бывают обычные и бывают самые натяжные, как вот этот. Я предпочитаю, конечно, обычный, но и такой имеет право на жизнь. У него есть только один минус. Бывает, что съедаются зубчики, и он начинает тарахтеть. В основном, как бы к нему претензий ноль. Но у обычного плюс в том, что неважно, насколько у тебя вытянута цепь, ты всегда можешь его... Ее всегда можно натянуть. Теперь нам надо все это развернуть, чтобы было удобно клапана подрепетировать. Зазор у классического мотора везде 1, 0,15. Для этого существует вот такой широкий щуп. Узкий здесь не подойдет, по той причине, что рокер может поворачиваться немножко. И, соответственно, если вы подсунете щуп под край, он станет чуть боком, вы померите зазор, а по факту он окажется в 2 раза меньше. В чем прелесть? Не надо запоминать, где, в каком положении, в каком клапане надо регулировать. На щупу, на его коробочке все написано. То есть в положении 0, 8, 6 клапан, поворачиваем на 180 градусов 4, 7, поворачиваем еще на 180 1, 3 и еще раз поворачиваем 5, 2. Крутим регулировочный винтик до тех пор, пока щуп не начнет сюда вылазить легко, а туда вот так вот сопротивляться и чуть подгибаться, но все равно пролазить. Вот это и есть наш зазор искомый. В таком положении фиксируем регулировочный винт, поджимаем и проверяем, что у нас ничего не сбилось. Сбилось, стало плотнее, потому что винт чуть-чуть поднялся на резьбе. Поэтому слегка отпускаем контргайку и корректируем. Вот. Туда залазит с трудом и подгибается, назад лезет легко. Ну и по аналогии все остальные точно так же. Для удобства можно взять маркер, пометить на звездочке положение, где будет 180 градусов. Можно не помечать, если у вас все хорошо с глазомером. Ну, собственно, готово. После регулировки клапанов
Обязательно еще раз проверяем контргайки, затягиваем. И не забываем затянуть распредвал, зафиксировать. Можно закрывать крышечку. Смело. Теперь каким-то образом кинуть туда промвалик, называемый грибок. Чтобы первично выставить трамблер для запуска, нужно повернуть бегунок таким образом, чтобы он смотрел на провод 4-го цилиндра. Соответственно, когда мотор находится в ВМТ. И тогда, возможно, первый запуск пройдет успешно. Представляете, начал затягивать коленвал и заодно шкив. Схватился тут ключом, порвал нафиг гайку. Я, если честно, в первый раз вижу, чтобы гайка крепления шкива коленвала классическая ломалась в принципе. Обычно это настолько крепкая штука, что ее, блин, зубами оттуда не выгрызешь. А тут взяла и лопнула зачем-то. Обидно. Ну, собственно, мотор, можно сказать, собран, за исключением этого недоразумения с гайкой шкива. Что я могу сказать по поводу рентабельности мероприятия? Учитывая, что после ремонта вы будете знать, что у вас мотор близок к идеальному состоянию, то, я думаю, имеет смысл. Значит, сумма по запчастям 32 740. Но сюда входил новый генератор, который стоит 5 600. И комплект сцепления за 5 400. То есть минус 11 тысяч. Это 21 700 вышли запчасти. Ну еще плюс росточки. Там в районе 8-9 тысяч росточки были. Грубо говоря, 30 тысяч стоят запчасти. Примерно столько же работа. Так что имеет смысл или не имеет, это каждому уже решать для себя. По крайней мере, если вы делаете это сами, то точно лучше сделать свой мотор, чем покупать в неизвестном состоянии другой. В общем, где-то 1070 вышел ремонт. Для сравнения, от какого-нибудь акцента выходит в сотку. На этом у меня все. Кому интересно было, оцениваем, комментируем. Если вам некомфортно смотреть на ютубе, смотрите на рутубе. Не забываем про чатик в телеге. Специально для вас старался, делал.